Добрый день! Вы находитесь на канале магазина на дровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится печь-камин Мета, модель Narva 6M. Снимаем обзорное видео. Топочная дверка печи-камина Narva 6M с большим термостойким стеклом. Ручка на топочной дверке находится слева, петли справа. Снизу на топочной дверке находится регулятор подачи воздуха в зону колосниковой решетки топки печи. Сверху находится регулятор подачи воздуха в верхнюю часть топки. Данный регулятор также используется для создания воздушной завесы с внутренней стороны стекла. Это необходимо для того, чтобы стекло не коптилось. Топка печи камина Narva 6 стальная, по бокам, сзади и снизу закрыта шамотным кирпичом. На дне топки мы видим чугунную колосниковую решетку. Сверху в топке находится отбойник пламени. Топка печи камина Narva приподнята над уровнем земли. Это удобно для топки и обслуживания печи. Сверху мы видим прорези для выхода нагретого воздуха слева и право. По центру патрубок для подключения дымохода. По бокам печка декорирована керамической плиткой. На задней стенке также находятся прорези для выхода нагретого воздуха. Снизу на печь крепится шильдик с информацией о печи. Печь Narva 6M имеет мощность 6 киловатт. Получить более подробную информацию о печи Narva 6M можно на нашем сайте на дровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина в описании под видео. Ставьте лайки, оставляйте ваши комментарии, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. Спасибо за внимание. До свидания.